Ну, очень хорошая игра. Сыграли вот. с очень серьезной командой, мы очень серьезно готовились к мире, вот. изучили ее. Вот. В общем-то, и до игры было, было понимание, ощущение того, что легко не будет. Вот. Главная задача, что, ну, по игре две команды сражались, две команды бились. Может быть, не так оно со стороны смотрелось, но, во-первых, повлияло и климатические условия на действия футболистов и жара, и влажное поле, и, конечно, футболистам было нелегко. Я очень рад за ребят, что они победили, что они победили. Эта победа должна вселить в них уверенность, потому что я уже неоднократно говорил, что единственный недостаток нашей команды – это молодость. Это молодость, очень важно, чтобы ребята поверили, поверили в себя. Вот. Хочется поздравить наших болельщиков, нашего президента с этой победой. В первую очередь, конечно, хочется поздравить. Будь ласка, запитання. Пане Анатолі, скажіть, будь ласка, в колективі у вас нормально прожився? Так, да, абсолютно нормально. Е, це що означає, що молоді мол, слони не можуть дати пасу на нападника, який може втікти і там це з собою Чи вони просто ще не мірюють, не знають <гум> ну, його можливості? Ви... Ви... От про що Прекрасно я питаю? Прекрасно, ми за Боді слідили дуже довго, ми дуже хотіли бачити його в своїй команді. Ну, розумієте, гра на гру не, при... не приходить. Нам сьогодні не, вар... не легко було сьогодні. Понимаете, я же говорю еще раз, климатические условия. То, что Бодя определенную и си, очень полезен команде, он работает сейчас на команду. Я скажу, парень очень, в каком плане нормальный, что он убрал личные амбиции, да, там, это забивание, жадность гола, там, то-то, то тот. он пашет на команду. Команде было тяжело, посмотрите, как он отрабатывает. Один пытался прессинговать соперника. Вот. То есть вот это радует, что человек вменяемый, адекватный, гибкий. Вот это радует. А то, что, конечно, мы хотим и, и будем использовать его бомбардирские качества, конечно, да. Конечно, да. Но у нас сегодня немножко игра была построена от обороны. От обороны. Наша основная задача не пропустить, там уже мы решаем вопрос. Даст Бог. Забьем. А дай аут, это для центрального форума. Ну, знаете, это такая тоже редкость. Это Василий Петрович, да. и нас, Как так далеко бросить ягод. Так далеко бросить Ну, а что не пользоваться этой, этой возможностью для усиления нашей игры, для определенного давления. То есть, как бы, я считаю, любой козырь футболиста, независимо от его плана, можно использовать для достижения цели. Чи не Курьезный все-таки вышел в, вашу голову, в Ну, игра вообще такая была, я же говорю, игра вообще была тяжелая. Это игра, в принципе, такие игры, они доволны. Никто не хотел уступать. Да, человек бил, разыграли, там хорошая комбинация. Человек бьет целенаправленно на ворота, где-то рикошет залетел. Ну, это же футбол, ребят. Это, это, это кто дело. Тем более, что ну, тяжело сегодня было из-за климатических условий. Потому что мы и в Полтаве у нас по прохладе, и это, и вчера ехали целый день. То есть даже убрали вчера тренировку, ехали целый день. Тяжело, тяжело, конечно. Смотивировать. Ну, молодцы, ребята, молодцы. Все,